Всем доброго времени суток! Вы на канале «Ну что, свяжем?» И я Оля, мой канал об узорах крючком. Я рада приветствовать новичков и гостей на своем канале. Добро пожаловать! Заходите, не стесняйтесь, гуляйте по каналу и смотрите видео. Обязательно заглядывайте в плейлисты, очень много узорчиков. Появились уже плейлисты с готовыми изделиями. Что-то интересное для себя вы обязательно найдете. Отдельный привет и слова благодарности своим постоянным зрителям, подписчикам, подписчицам, мастерам, мастерицам из разных стран, разных городов, разных континентов. Спасибо большое за вашу поддержку, за ваши лайки, за ваши комментарии. Я все читаю, постараюсь всем ответить. Сегодня я к вам, смотрите, вот с такими ниточками, с теми мы уже работали. И с новым узорчиком. Новички, кто еще не работал с такими ниточками, знакомьтесь. Называются они Alize Angora Gold. Идем дальше. Моточки здесь по 100 грамм. В 100 граммах находится 550 метров. И сразу же назовем состав. Итак, это получается 80% акрил, 20% шерсть. Нам здесь советуют производители брать крючок от 2 до 4. На камеру цвет передается, как он есть на самом деле, поэтому смотрите, цвет, кому понравился, 185. Я данную пряжу вяжу крючком номер 3. Вот моя рабочая лошадка. Если будет видно номер уже потихонечку стирается. Крючок номер 3. Вы, в свою очередь, берете любую пряжу, какая у вас есть. Все узорчики универсальные. Они подходят и для летней пряжи, и для демисезонной, и для зимней. В какой-то пряже они смотрятся лучше, в какой-то они смотрятся не так хорошо. Поэтому пробуйте, обязательно вяжите из любой пряжи, какая у вас есть. Самое главное, правильно подобрать крючок. Точно так же читайте аннотацию, инструкцию к вашей пряже, подбираете крючок под вашу плотность, и у вас все тогда получится. Ну что, свяжем? Итак, схемку к сегодняшнему узорчику я прикладываю. Схемка читабельная, разноцветная, все понятно. Кто уже умеет работать со схемками, можете самостоятельно работать. Кто еще пока не умеет, повторяйте за руками, у вас обязательно все получится. Но в свою очередь обращайте внимание на схемку. Провязали элемент, посмотрите, как он обозначается. Провязали, посмотрели, провязали, посмотрели. И так вы научитесь работать с абсолютно любыми схемками. Итак, смотрим. Раппорт сегодняшнего узорчика 7 воздушных петелек. Давайте я наберу 4 раппорта. Это получается 28 петелек. Дополнительно я наберу еще 5 петелек, вы увидите, чтобы узорчик красиво ровно закончился. Ну а вы в свою очередь набираете столько, сколько вам будет необходимо. Итого я набираю 33 воздушные петельки. Поехали. Вначале все как всегда. Делаем петельку фиксации. При наборе петелек мы ее не считаем. Теперь я набираю 33 воздушные петельки. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 и 33. Вот мой будущий образец. Далее мы с новичками сделаем вспомогательный ряд. В многих узорчиках мы так делаем. Новички пока могут запутаться в воздушных петельках, поэтому мы сделаем столбики с накидом. Вспомогательный ряд. Повторяйте. 3 петельки подъема. Раз, 2, 3. Отсчитываем от крючка 5-ю петельку. Раз, 2, 3, 4, 5. Накид. В 5-ю петельку аккуратненько нырнули. Вытянули ниточку и провязали по 2 петельки столбик с накидом. Накид. По порядку в следующую петельку цепочки точно так же нырнули, вытянули ниточку, провязали по 2 петельки. И вот так вот шагаете в каждую петельку цепочки, провязываете столбик с накидом. Ваша задача провязать всю цепочку. По итогу количество столбиков у вас будет ровно столько, сколько вы набрали петелек в цепочке. То есть у меня 33 воздушные петельки. Значит, получится 33 столбика. Несложно, да? И вот так вот аккуратненько шагаете. Первые 3 петельки подъема – это имитация столбика с накидом. Считаем за столбик. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 столбиков мы уже провязали. Давайте самостоятельно до конца ряда. И в конце ряда я вас встречу. Несложно у вас получится. Давайте. Так, смотрите, вот получается провязали наши столбики, все ровненько, аккуратненько. И теперь можем приступать к узорчику. Итак, для начала 3 петельки подъема. Раз, 2, 3. Поворот. Теперь смотрите, делаем накид. Пропускаем, вот наш первый столбик, да, провязали. Второй пропускаем.
И вот в третий получается столбик, нырнули, вытянули ниточку, провязали 2 петельки стоп, держим на крючке, не провязываем, накид. Сюда же нырнули, вытянули ниточку, провязали 2 петельки стоп, держим на крючке, накид, сюда же нырнули, вытянули ниточку, провязали 2 петельки стоп. Теперь все петельки провязали вместе, обязательно зафиксировали. У нас с вами получился вот такой вот интересный пышный столбик. Дальше воздушная петелька. И возвращаемся сюда же, в этот же столбик. Провязываем точно такой же еще один пышный столбик. Столбик с накидом не до конца. Раз. Накид, нырнули, вытянули ниточку, 2 петельки, стоп. Накид, нырнули, вытянули ниточку, 2 петельки, стоп. И теперь все петельки провязали вместе, обязательно зафиксировали. У нас с вами получилась вот такая вот арочка из таких вот пышных столбиков. Дальше что мы делаем? Накид, будьте внимательны, 2 столбика пропускаем, 1, 2, в третий столбик нырнули и провязали столбик с накидом полностью, 1, накид. Сюда же столбик с накидом полностью, 2, накид. И сюда же в эту же верхушку третий столбик с накидом. Вот что получается. Дальше, смотрите, делаем 2 воздушные петельки. 1, 2, накид. И возвращаемся сюда же, в этот же столбик. И провязываем еще один столбик с накидом. Вот такая картина у нас получается. Угу. Дальше. Накид. Пропускаем с вами 3 столбика. 1, 2, 3. И аж в 4-й столбик провязываем столбик с накидом не до конца. 1. Сюда же 2. Сюда же 3. Делаем пышный столбик, провязали, зафиксировали. Воздушная петелька. Точно так же сюда же провязали еще один пышный столбик. Мы с вами провязывали такую арочку из пышных столбиков в самом начале нашего ряда. Поняли, да? И провязали, зафиксировали. Вот видите? Арочка из пышных столбиков. Вот такой интересный дырявчатый, скажем, веерочек. Опять арочка из пышных столбиков. Дальше повторяем вот этот вот веерочек. Накид. Пропускаем 2 столбика. 1, 2. И в третий начинаем провязывать наш веерочек. Столбик с накидом 1. Сюда же столбик с накидом 2. Сюда же столбик с накидом 3. Теперь делаем окошечко. 2 воздушные петельки. И сюда же вернулись со столбиком с накидом. Все. Получается, до конца ряда вы вот так вот повторяете. Арочка из пышных столбиков, веерочек с окошком. Арочка из пышных столбиков, веерочек с окошком. И так далее. Арочка, веерочек до конца ряда. Несложно, красиво, самостоятельно. В конце ряда я вас встречаю. У вас получится. Давайте. Так, смотрите, вот мы провязали практически до конца ряда. Вот какая у нас картина по итогу получается. И заканчиваем мы ряд, смотрите, для того, чтобы узорчик ровно одинаково закончился. Вот такой же арочкой, с которой начинали. Поняли, да? Дальше у нас остается 2 столбика. Столбик и 3 петельки подъема. Первый столбик пропустили. И в третью петельку подъема провязываем просто столбик с накидом. Все, на этом наш ряд закончен. Дальше делаем 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Поворот. Накид. В арочку, вот наша арочка, видите, получается 2 воздушные петельки. Сюда ныряем и провязываем точно такой же пышный столбик. 1, сюда же 2, сюда же 3. Все вместе провязали, зафиксировали и сделали 1 воздушную петельку. Есть. Дальше точно так же сюда возвращаемся, провязываем еще один пышный столбик. 1, сюда же 2 и сюда же 3. Все вместе провязали, зафиксировали. У нас на протяжении всего нашего узорчика вот в эти арочки будут друг на дружке стоять еще одна арочка, еще. То есть несложно совсем. Дальше что мы делаем? Смотрите, накид. Вот наше окошко. Помните веерочек с окошком? Работаем с окошком. Нырнули и провязываем 3 столбика с накидом. 1. Сюда же полностью все столбики. 2. И сюда же 3. И опять делаем окошечко. 2 воздушные петельки. 1, 2. Вернулись сюда же и провязали еще один столбик с накидом. То есть смотрите, там, где у нас были веерочки с окошечками, будем провязывать веерочки с окошечками. Над арочками арочки, над окошками окошки. Не сложно? Совсем не сложно. Давайте еще раз.
накид. Вот наша арочка из пышных столбиков. Ныряем, провязываем первый пышный столбик. Раз, сюда же. 2, сюда же. 3. Провязали, зафиксировали. 1 воздушная петелька. И точно так же делаем второй пышный столбик сюда же в эту арочку. Раз, сюда же. 2, сюда же. 3. Провязали и обязательно зафиксировали. Видите? Теперь вот наш веерочек с окошком. Провязываем точно такой же веерочек с окошком. 3 столбика с накидом. Раз. Столбики провязываем до конца. 2 и 3. 2 воздушные петельки. Раз, 2. И опять возвращаемся сюда же и провязываем столбик с накидом. Поняли? Вообще ничего сложного. И так вот вы продолжаете вязать до конца ряда. Несложно у вас получится. В конце ряда я вас встречу. Давайте. Так, смотрите, вот что у нас по итогу получается. Ничего сложного. Вот такая красота. Как мы заканчиваем с вами ряд. Вот последняя наша арочка, да, из пышных столбиков. Делаем накид. У нас были 3 петельки подъема предыдущего ряда. Аккуратненько ныряем в 3-ю петельку и провязываем столбик с накидом. На этом наш ряд закончен. Дальше опять 3 петельки подъема. Раз, 2, 3. Поворот. И вы уже поняли, да, что мы будем повторять все то же самое, что мы провязывали в предыдущих 2 рядах. Давайте еще раз быстренько, да. Над арочкой с пышными столбиками вы провязываете еще одну арочку с пышными столбиками. То есть вообще узор несложный. Закрепили. Воздушная петелька. Еще раз провязываем 3 столбика с накидом не до конца. Потом все петельки вместе обязательно зафиксировали. Теперь у нас идет веерочек с окошком. Работаем с окошком. 3 столбика с накидом. Раз, 2, 3. 2 воздушные петельки. Раз, 2. И возвращаемся сюда же одним столбиком с накидом. Все. И перепрыгиваем обратно вот сюда вот нашу арочку опять. И все то же самое повторяем, провязываем. Вы поняли принцип узорчика? Совсем не сложный, очень легкий, справится и новичок. Смотрим на схемку. Провязываем несколько рядочков еще, чтобы узорчик наш подрос. Посмотрим, какая красота получится. Но уже видно, что очень даже красиво. Все, встречаемся через несколько рядочков. Давайте, у вас получится. Так, смотрите, вот я провязала несколько рядочков. Вот какая по итогу красота. Видно, да, вертикальные получаются узорчики. Здесь у нас окошечки идут друг над дружкой. Здесь у нас пышные столбики, арочки идут друг над дружкой. Вот такой вот интересный, несложный вертикальный узор всего лишь из одного ряда. Представляете? Вот такая красота. Узорчик двусторонний. Какая вам сторона больше всего нравится, такая у вас будет лицевой. Пробуйте обязательно, вяжите из летней пряжи. Очень красиво будет смотреться в топиках, в маечках. Да? Ну, и также это будут палантины интересные, кофточки, кардиганчики. Почему бы и нет, да? Что летние, что демисезонные, что зимние жилеточки будут интересны. Вертикальный узорчик будет стройнить фигуру. Обязательно попробуйте данный узор. Из моей пряжи, смотрите, тянется вот так и тянется вот так. Из вашей пряжи может тянуться больше, может тянуться меньше. Обязательно провяжите образец своей рукой, своей плотностью вязания, своим крючком, своей пряжей. Я замерю свой образец, вы обязательно замеряйте свой. Потому что цифры могут быть абсолютно разные. Итак, я, получается, набирала 33 воздушные петельки, и у меня получилось аж 19 сантиметров. И здесь, смотрите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 рядочков. И первый самый мы набирали с новичками, будет 10. Так, смотрим, сколько это сантиметров. Смотрите, ну, 11 с хвостиком. Здорово, здорово. Несложно, абсолютно несложно. Новички справятся, справятся. Опытные мастера. Наверняка вы данным узорчиком что-то уже вязали. Поэтому подбрасывайте нам идейки, что вязали, с какой пряжи, что у вас получилось. Не забывайте, что узорчик можно переворачивать. И те же самые окошечки, веерочки, вот эти вот арочки, да, они могут смотреть у вас вниз. Возможно, вам так больше понравится. Пробуйте, экспериментируйте. Все в ваших руках. Как вы сделаете, так и будет красиво, потому что вы дизайнер, вы так видите. Я надеюсь, сегодняшнее видео вам понравилось. Не забывайте ставить лайки. Обязательно подписывайтесь на канал, кто еще этого не сделал. Впереди много новинок. Нажимайте на колокольчик, и вам будут приходить уведомления о новинках на канале. Делитесь с друзьями, с подружками в соцсетях, сохраняйте себе в плейлисты. И самое главное, не забывайте писать комментарии, они помогают продвижению моего канала. Заранее вам спасибо большое.
Ну что ж, всем ровных петелек. Встретимся в новых видео. Пока-пока.